Зеленые человечки, как черти с под старой печки, как демоны из-под шкафа, гряди, Иегова, Рафа. Как будто мы все в похмелье, как дети из подземелья, как гоблины, вурдалаки, кровь, ненависть, ложь и драки. Вот Мордор такой, ребята, Донбасс. У нас захват, блокбастер, на баррикадах, войнушка всерьез, в засадах. Сидят эти, блин, грин пиплы повсюду, как вошь, прилыплы. Сосут они гнев народный, мурча что-то благородное. Соседа я вспомнил, Ваньку, запоев он с позаранку, гонял эту зелень злостно, болел очень всерьез. Делириум тременс, братья, похмелье палит объятия, попустит, даст Бог с весною, развеется над страною. Бадун этих революций, экстаз от речей полюций, пройдет, как у Ваньки ломка, лишь выдержала печенка. Вот Пасха уж на пороге, с похмелкой уйдут тревоги, звучат звонко птичьи песни. Воистину мы воскреснем!